Были дед и баба, и однажды попросил дед у бабы испечь пирогов. Но баба сказала: «Нет у нас такого богатства, чтоб пироги печь, но я поищу и, может, что-нибудь найду». Поискала бабушка и нашла много муки, ну как много, на кружочек, и решила: «Испеку-ка я колобка». Вот испекла она колобка, и получился он румяный, красивый, и положила она его остывать. А колобок, узнав, что его съедят, испугался и побежал. Выходя, он увидел лес и побежал туда. Перед лесом скакал зайка, выпрыгнула на колобка и закричал: «Я тебя съем!» «Не съешь», — ответил колобок, — «я тебе песенку спою». «Ну, пой», — сказал заяц. Колобок начал петь песенку: «Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, я от тебя уйду». А заяц уши развесил, и колобок убежал. Катится, катится он дальше, и навстречу ему выпрыгнул волк. Говорит: «Колобок, колобок, я тебя съем». А колобок говорит: «Не съешь ты меня, я тебе песенку спою. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от зайца ушел, а от тебя-то и подавно уйду». Волк уши развесил, а колобок убежал. Катится он дальше, катится, катится, а навстречу ему медведь. Говорит: «Колобок, колобок, я тебя съем». Он говорит: «Не съешь ты меня, я тебе песенку спою». И начал петь: «Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайчика ушел, я от волка ушел, от тебя уж и подавно уйду». Ну, с медведем та же история. Он уши развесил, а колобок побежал. Катится он, катится, и вдруг навстречу ему лиса. И сказала лиса: «Я тебя съем». Он говорит: «Не съешь ты меня, я тебе песенку спою. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайчика ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел, от тебя и подавно уйду». А лисичка говорит: «Я плохо тебя слышу, сядь мне на ручку». Он начал опять петь, сев на ручку: «Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайчика ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел». А лисичка говорит: «Я тебя все равно плохо слышу, сядь ко мне на носик». И опять он поет ей песенку на носике только. Поет, поет, а лисичка говорит: «Все равно плохо слышу, сядь мне на язычок». Он только открыл рот, чтобы запеть, оп, и съела его лисица. Нет больше колобка. И вот толстая-толстая лиса пошла. «Ой, вкусный был колобок», — говорит она. «Вкусный, вкусный». И вот из кустика, когда лисичка ушла, выпрыгнула зайчишка. Говорит: «Ой, а мне не досталось колобка». И поскакала она дальше. Вот и сказки конец. А кто слушал?